О, люди, поверьте, нигде в Поднебесье не встретите лучше и слаще вы песен, чем гимны искупленных Богом сердец, которых наполнил хвалою Творец. Нигде во Вселенной нет звуков подобных тем песням в собрании Христова народа, тем скромным и наивеликим псалмам, что милостью Божией подарены нам. Они окрыляют и вверх поднимают, они утешают и тьму освещают. Пред музыкой неба дрожит сатана. О, песня Сиона, о, как ты сильна! Веками тебя заглушить враг хотел, но Божий народ перед пытками пел. В темнице, в огне, перед пастями львов враг все еще слышал те звуки псалмов. В часы ликования, в часы испытания, при встрече любой и в минуты прощания звучит вдохновленная Господом песнь любви, благодати и радости весть. Никто на планете так петь не умеет, как Господа дети. Лишь Бог вдохновляет святые сердца. Летят песнопения к престолу Отца. В них чистая радость, в них жажда святая. Мелодия неба звучит, не смолкая, из уст благодарных, из преданных уст. Да славится вечно Спаситель Иисус. Аминь.